селфи-видео с электричкой Никополь. Она прибывает на второй путь самое главное. Я так сниму и хорошо. Как городчиками. Селфи-видео с электричкой Никополь. Я вижу, она едет. Видите, на станции главной. 23 рубля. Едет. Все на дороге я поздравляю. С днем 23 рубля. О, зараза едет. Вижу я. Он на первый путь идет. Селфи-видео с электричкой Никополь. Вот так, привет, как дела? Всем хорошего дня и хороших года, сволочи. Это Иван, Бог Ютуба.